друзья! Мы будем управлять этот кораблик из Лего. Че он будет плавать или нет? У нем есть четыре слоя. Я выдумаю, что он потом. Ну, мы сейчас проверим. Мы сейчас проверим. Я на видео. Я на А на видео он плавает. А на видео он плавает. Я на видео он плавает. Я на видео он плавает. Кораблик из левого. Я его сплав сам. У него тут один слой сверху, а все три слоя снизу под водой. Я вам расскажу, как я сделал, чтобы он плавал. Внутри этого корабля четыре есть, а это чтобы... и внутри него есть пространство. А... И там, в том пространстве, есть воздух. Воздух под водой. Если Якщо... воздух будет в каком нибудь пространстве, его положить под воду, то он будет тонуть, понятно? Ну, Но... Но если кораблик вниз, то бульк-бульк, тут где он будет, пару и он может потонуть на бик. Ну он плавает. Это очень крутое видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки на вот этот вот замечательный кораблик. А сейчас хочу показать, что у него внутри. О! Вот что, у него, вот что у него внутри. У него внутри есть пространство. С помощью этого пространства он может плавать. Понятно? Вот. Все соединяем. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Все, друзья, всем пока!